Всем привет! С вами Анжела, и сегодня я хочу поговорить об очередном сериале от Netflix. История Англии всегда была очень популярна в зарубежном кинематографе. Об английских монархах снято немало фильмов и сериалов. Сразу можно вспомнить потрясающий сериал «Тюдоры», «Белая принцесса», «Виктория» и совсем недавно вышедший сериал «Корона», о котором пойдет речь в этом видеоролике. Young and a woman. For better or worse, the crown has landed on my head. Never let them see the real Elizabeth. What kind of marriage is this? What kind of family? The crown must always win. Long live Queen Elizabeth. Первого ноября 2016 года Netflix выпустил исторический сериал «Корона», рассказывающий о становлении будущей королевы Елизаветы II, которая и по сей день остается действующим монархом Великобритании. Сериал был высоко оценен критиками. Это подтверждают оценки на таких порталах, как IMDb и Rotten Tomatoes. А ко всему прочему, на «Золотом глобусе» сериал обошел «Игру престолов» в номинации «Лучший драматический сериал». Клэр Фой, сыгравшая Елизавету, одержала победу в номинации «Лучшая женская роль», а Джон Литгоу, воплотивший образ Уинстона Черчилля, получил награду за лучшую мужскую роль второго плана. Повествование сериала начинается с 1947 года, когда юная Елизавета выходит замуж за принца Филиппа, с которым она до сих пор состоит в браке, и, надеюсь, они будут вместе еще очень долго. В сериале в мельчайших подробностях рассказывают об атмосфере внутри королевской семьи. Мы узнаем о том, как проходила коронация Елизаветы, и что ее впервые транслировали на телеэкранах страны. Вишенкой на торте становится сестра Елизаветы Маргаret, сыгранная Ванессой Кирби, которая привлекает зрителей иногда даже больше, чем чопорная Елизавета. Несмотря на то, что сериал посвящен королевской семье, в сериале уделяется внимание второстепенным персонажам и всему тому, что происходило в то время в стране и мире. Так мы узнаем о жизни Черчилля, каким он был человеком. Нам показывают его не только как премьер-министра Великобритании, а также человеком, у которого есть свои хобби и интересы. С большим драматизмом нам рассказывают об истории Великобритании, о том, как страна боролась с жутким смогом, как королевскую семью принимали в мировом турне. Мы узнаем о драматичной истории Георга V, дяди Елизаветы, которому пришлось отречься от престола ради любимой женщины. Конечно, это художественный сериал, а не документальный, но создатели уделили много внимания мелким деталям, благодаря которым сериал хочется смотреть с большим интересом. К тому же в создании сериала помогали люди, которые работали с королевской семьей, можно сказать, были в гуще событий. Нельзя не отметить музыкальное сопровождение. Музыка звучит всегда в нужный момент, меняется в зависимости от ситуации. К примеру, в сцене, где Елизавета готовится к тому, что ее представят как нового монарха, звучит такая напряженная музыка, которая передает характер всей ситуации, когда после смерти Георга VI страна находится в неведении и ждет, когда будет представлен новый правитель. Как я уже сказала, Елизавету сыграла Клэр Фой, которая не была достаточно известна русскому зрителю, однако сейчас у нее появилось много проектов, в которых она задействована. Роль Филиппа сыграл Мэтт Смит, знакомый нам по роли доктора из сериала «Доктор Кто». Любопытно, что Дженна Колман, игравшая Клару в «Докторе Кто», сыграла королеву Викторию в одноименном сериале, который вышел на 2 месяца раньше «Короны», то есть она является предком того же Филиппа. Вот так монархия связала этих двух актеров. Возможно, актеры задействованы не широко нам известные, но это не умаляет их актерского таланта. Все выложились очень достойно, но не зря же сериал обошел саму «Игру престолов» на «Золотом глобусе». Уже закончились съемки второго сезона, который выйдет этой осенью. Второй сезон будет посвящен 60-м годам, и там, конечно, нам расскажут о знакомстве королевы с четой Кеннеди. Также создатели объявили, что будет еще несколько сезонов, которые затронут и наше время. Ну что ж, это интересно. Главное, чтобы сериал не скатился, потому что сейчас планка у сериала поднята очень высоко. Если вы любите исторические сериалы, то я очень советую вам посмотреть сериал «Корона», и особенно посмотреть его в оригинале. Все-таки слушать британский акцент – это одно удовольствие. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, если вам понравилось это видео, подписывайтесь на канал, мне будет приятно. С вами была Анжела, до скорого!